Ой. Еще хлеба? Нет. Нельзя. Нет. А вон их там, смотри, сколько. Вон их как много. Они говорят, еще кормите, еще. Все, поехали. На, держи, Лен, хлеб. Папе. Не, мне не надо. Держи. А мне две. Ты тоже решил покормить? Да нет, они забирают альбатросы. А ты хочешь уточек кормить? Да. Они такие блин. Ой, разрезал, представляешь, хлеб? Да. Да, разрезал своим клювом. Ой, пойдемте.